И быстренько выкладывать новые. Хорошо, что я позвать на блог и отправить. О, мои деловые ребятушки. Правда, даже пожарная энергия. Сакча, да, у меня сегодня уходит. Просто гляньте, что все в группе. Да, ютуберские кресла. Ноутбук себе. Господи, я забыл, что могу показать. Вот такое у меня кресло, вот такой красивенький, просто вот такой пипец, красивенький тут ноутбук. И я устроил себе моды, да, ребят, я 50 тысяч, да, у меня сегодня выходит по нашей держите на 15 тысяч. Сегодня день заплаты. Пойдем-ка возьмем заплату. У меня тут мэр, я пошел за заплатой. Ну, мэр, спасибо, да, я пойду, пожалуйста. Так, ребят, давайте быстренько побежали себе домой и... Да, я все измотанные на это. Да, что еще на блог. И, конечно, вот легендарный ютуберский стол. Так, давайте сядем. Все-таки давайте новый... Ага. Так, стоп, кто-то постучался ко мне. Я не понимаю. Кто-то мне тут постучался. Да, сможешь? Да, что-то дома у соседа, ладно? Мэр, что ты хотел? Да. То есть жить. Что ты мне хотел? Я тебя не просто. Можешь, конечно. Может, в большом доме, да. Там приезжал другой, и он мне обняла туда. Мэр, а мне туда. Может, там охраняли офигенный ремонт. Слово шабу. Короче, мой сегодня дом ремонт своему соседушке. Но это будет просто, поскольку у меня же появились парочку модов, ребятушки. Просто это хорошо, что появились парочку модов, ребятушки. Купатушки. Вот, ребят, несколько модов появилось на моих плечах. Давайте, ребят. Сейчас там сос. Дальше, ребят, тут все. Это диван несовременный. Убираем просто несовременный диван. Это все просто убираем. Сундук тоже. Господи, запутающий. Господи. Ребят, давайте вот это все выкладываем. Я просто беру мои любимые моды. Где-то мои модышки. Моды, любимые моды. Так, просто берем вот такой офигительный диванчик. Господи. Вот так вот ставим. Вот так. Давайте вот здесь поставим вот так вот. Да, господи, так я поставил. О, ваша красота. Так, спустя 1000 лет я поставил так теперь. Да, вот сюда кровать, поскольку на кровати у меня модов нет. Даже вот так. Просто, ребята, отлично мне такой нравится. Гляньте, мод на диванчик. Здесь можно посидеть, попердеть, просто посидеть, попердеть, ребята. И, ребята, возьмем несколько модов, например. Так, например, это тумбочки. Точно, ребят. Домового компа. И холодос. И, конечно же, последнее, что я мог забыть. Телевизор, да. Так, вот сюда. Куда идешь? По дну просто пошел, да. Надо лыжи поставить, чтобы никуда никакой блок не пошел. Ну, так, аккуратненько. Да что за беспредел? Очень это не получилось, да? Ой, Яна, шикарно. Просто шикарно записывается телевизор. А как сюда тумбочку-то поставить? Опс. И невозможно эту тумбочку увидеть, да?
Ладно. Это значит не работает. Значит, возьмем другой вариантик, ребятушки. Сундук. Просто это сундучок. Вот, ребята, симка ребят тут так. Что у нас даже по модам? Что у нас даже тут по модишкам? Так, опс. Да короны гиен. Hasarı yönünden. Bakalım. Fotoğrafı bitti. Akar fotoğrafı bitti. İstanbul'da. Так, вот давайте посмотрим там холодок. Холодильник непонятно ставится, короче. Вот такой стейчик, ребят. И кофе, так что давайте, ребят. Господи. Господи, вот так сосал. И вот такой кофечек, ребят. Ну все, ребят. Давайте лучше вот так. Просто мой ток, как мой ток. Короче, ребят, вот такой у меня ремонтик в нашем следующем скотче. Давайте, ребят, стоп, я же могу вот так вот сделать. Просто поменять. Так, где там мои? Благо, я же могу выставить свои моды. Мои любименькие моды. Где мои пупсики? Просто, ребят, где мои пупсики? И возьмем вот сюда. Компедактор 1000. Вот такой. Ты чё? Кафе. Ну, а бог, если он зайдет. Что такое? Понятно. Шальное говно. Вот так вот его убираем. Давайте, ребят, вот сюда поставить себе кутающий. Куда? О, идем написывать. Я вот так могу. Чисто попкорн смотреть видео всякие. И все. В остальном мою гордость. Вот. Моя гордость. Почти нельзя ремонт сосед, так что я дал. И всем пока.